А жизнь течет, она проходит, и как важно быть в этом живым. Не спать, не быть в обольщении, а видеть истину и понимать суть. Ведь в дороге множество капканов, которые расставил враг. Обойти их можно только в свете, которым есть Бог. Он светильник ноге нашей и свет стезе, и только Он освещает нам путь так, что разрушаются все коварные замыслы врага. Благодарю Тебя, Бог драгоценный, за Твою любовь, которая никогда не может быть посрамленной и никогда не пройдет. Ты полюбил любовью вечной своих детей. Ты самый сильный, самый верный, и имя Твое – крепкая башня для них.